Всем доброго дня и хорошего настроения! Я сегодня хочу приготовить фантастический фееричный салат. Этот салат не только красиво смотрится на праздничном столе, но он еще и очень вкусный. Я его уже готовила и с чистой совестью могу вам его порекомендовать. Если вас я заинтересовала, оставайтесь со мной, приготовим этот салат вместе. Итак, что же нам для него понадобится? Лук фиолетовый, половинка небольшой луковицы, 2 перца, один идет на салат, другой на украшение, картофель фри или картофель пай, морковь отварная 1 штука, сыра твердого 50 грамм, чернослив 5-6 штучек, форели или семги слабосоленой 70 грамм, соль, майонез по вкусу. Приступаем. Первое, что нам необходимо сделать, аккуратно вырезать огоньки пламя из этого красного перца. Ставим огонь посреди салатницы или тарелки большой. Морковь нарезаем соломкой и раскладываем вокруг импровизированного костра. Лук нарезаем тоже соломкой. Теперь в салат добавляем немножко майонеза. Чернослив нарезаем тоже полосками. Теперь внутрь перца ставим свечку и зажигаем ее. Смотрите, какая красота получилась. Конечно, такая красота зажигается только в самые торжественные минуты. Этот костер не может гореть весь праздничный вечер, но тем не менее, вот так вот зажечь, когда придут гости, и показать такую красоту, и поднимается сразу праздничное настроение, какое-то таинственность, что-то необычное. Я думаю, что такой сюрприз гостям очень понравится. Тем более, что к этому костру прилагается очень вкусный салат. Надеюсь, что и вам, и вашим гостям эта идея и салат понравится. А я на этом с вами буду прощаться. Не забудьте подписаться на мой канал, если еще кто-то не подписался. И мне будет очень приятно, если вы поставите лайк.